Возьми на радость из моих ладоней немного солнца и немного меда, как нам велели пчелы Персефоны. Не отвязать неприкрепленной лодки, не услыхать в меха будто тени, не превозмочь в дремучей жизни страх. Нам остаются только поцелуи, мохнатые, как маленькие пчелы, что умирают, вылетев из улья. Они шуршат в прозрачных дебрях ночи. Их родина — дремучий лес тайгета, их пища — время, медуница — мята. Возьми ж на радость дикий мой подарок, невзрачное сухое ожерелье из мертвых пчел, мед превративших в солнце.